Друзья, всех приветствую на канале. Поступил в работу сегодня автомобиль Лада Гранта. Человек приехал из другого города. 250 километров проехал, чтобы ко мне попасть. В общем, проблема у него в чем? Обратился со стуком двигателя. В родном городе его, значит, были под подозрение поставлены гидрокомпенсаторы. Значит, человеку поменяли гидрокомпенсаторы. Я так понимаю, ремень ГРМ сразу был поменен. В общем, из сервиса человек со стучащим двигателем как заехал со стуком, так и выехал со стуком. Значит, еще в два сервиса обращался. Ему продиагностировали вкладыши шатунные в одном сервисе. Во втором сервисе ему сказали, что палец, поршневой палец брякает. В общем, человек со мной связался по почте. Почта написана, кстати, друзья, в описании моего канала. Кому интересно, заходите. Но суть в том, что с человеком вышли на связь. По WhatsApp он мне скинул видео, то есть работающего двигателя со стуком. Одно дело вживую, другое дело так вот по видео гадать. Но я предположил, что это шатунный вкладыш стучит, потому что уже компенсаторы человек менял. Остается что еще? Шатунный вкладыш, либо поршень, юбка поршня. В общем-то, я сказал человеку, что гадать не будем, приезжай, будем смотреть, разбираться. В общем, загнал машинку на мойку, двигатель отмыл, так, арки, потому что снег, грязища вся это, чтобы тут в сервисе не насрать. В общем, загнал автомобиль, сразу запустил. Еще, кстати, фишка в том, что двигатель стучал только на холодную. Вот он, когда ко мне приехал, я его вышел встречать, двигатель работает идеально, без стуков, без ничего. Пока ждали, когда с мойки машина выйдет. В общем, прошел где-то около часа, наверное, час-полтора. В общем, я автомобиль запустил, чтобы на мойку заехать, и услышал этот стук посторонний. Мне показалось, что гидрокомпенсатор, потому что стук идет откуда-то отсюда сверху. Опять же, я думаю, гидрик меняли, гидрики комплект. В общем, подозрительный очень стук. И сейчас я вам, друзья, продемонстрирую, что это за звук. Вот, друзья, вот такой стук. Не знаю, как камера передаст микрофон. Для диагностики пришлось снять крышку ремня ГРМ, а также открутил опору двигателя нижнего, потому что на Грантах здесь доступа вообще очень мало. Вот он стук. А стук, друзья, сейчас я вам покажу, откуда идет. Вот здесь вот стоит датчик положения распредвала. И вот он, друзья, и стучит об шестерню. Сейчас я его монтировочкой вот пошевелю. Все, тишина. Отпускаем, появляется стук. Вот видно, он даже болтается, датчик. Вот и вся, друзья, проблема. Вся причина стука. Так что, да, сейчас, конечно, вот не знаю, человек ко мне обратился, я как бы по чесноку работаю, то есть человека, не знаю, в другом сервисе, возможно, если к негодяям попал бы, развели бы на капиталку. Так что, сейчас будем устранять проблему. Скорее всего, там крепление на датчике рассохлось. Либо сам датчик сейчас поменяем. Посмотрим. В общем-то, вот такая мелочная, в общем-то, проблемка. И заодно посмотрим, компрессию померяем. Так, двигатель, в принципе, работает хорошо, четко, не дымит, ничего. Поэтому я думаю, что смысла разбирать двигатель нету. Так что пробег 160 тысяч. Думаю, сейчас померяем компрессию, посмотрим. Да и будем отдавать человеку автомобиль.
Так, ну вот и все, друзья. Проблема устранена. В общем-то, суть в чем была? Датчик положения распредвала. Вот он держится на двух болтах. Один вот болт, и там за самим датчиком там второй болт. И этого болта не было, видимо, кто-то когда-то снимал. Его просто поленились поставить. Может быть, и сам открутился. Короче, весь геморрой, как бы этот болт было обратно прикрутить, потому что, не знаю, ну, час, наверное, друзья, потратил, потому что тут никак не подлезть, места нету. Можно подлезть, это если генератор снять, но генератор здесь снимается тоже достаточно геморройно, ролика натяжного нет, это надо специально приспособой тянуть, это раз. Во-вторых, генератор, даже если генератор снимать, здесь место, ну, короче, танцы с бубном, блин. Вот сейчас двигатель приподнял максимально, вот генератор в патрубок уперся. То есть вниз опустишь, здесь вообще места не будет. То есть тут, ну вот место тут вообще, то есть, вообще как капец. Вот, так что не знаю, какой идиот придумал вот эту систему. Конечно, ну на этих, на двенашках там где-то стоит, в принципе там удобно, там генератор по-другому сделан. То есть доступ к этому датчику вообще в принципе нормальный. А здесь вот навороченного так вот вообще чуть куда коснись, ни хера. Тот же коллектор снять тоже тут надо помучиться, так скажем, мягко говоря. Ну, в общем-то, все, что, проблема устранена. Проблемка устранена. Сейчас компрессию померяю. И думаю заглянуть в катализатор. Потому что я говорю, что если капиталку будем делать, то каталик удалить. Пламя-гаситель хотел врезать. Да, не знаю, мне кажется, что все нормально. Тут не надо ничего менять, вырезать какие-то каталики. Ну, сейчас я лямбда-зонд откручу, посмотрю, в каком состоянии катализатор. Вот, и компрессию померим. Да и по свечам, в принципе, видно будет сразу, в каком состоянии двигатель. Ну что, друзья, свечи вывернул. В принципе, свечи в идеальном состоянии. То есть, вот первый цилиндр, второй, третий, четвертый, ну, по порядочку разжил. В принципе, даже опытный мастер, даже по свечам, может понять, что двигатель в хорошем состоянии, не надо, то есть никаких с ним проблем нету. Ну, видно, ни нагара нет, ничего, то есть, а свечи видно, они не сегодня, не вчера поставлены, как бы грязные были, я тут их протер, почистил. Так что, ну, все равно сейчас компрессию померим. Но я думаю, ставки ставлю, что не меньше, чем 13 очков будет компрессия. Ну, сейчас мы это и посмотрим. Так, тут у меня ничего. Так, тут у меня все четко. Сейчас прям в прямом эфире, как говорится. Возможно, и 14 будет. Один, конечно, неудобно, но как есть, так есть уж. Так, смотрим. Ну вот, почти 13 набило. Ну, в принципе, смысла особо, я думаю, нет дальше проверять. Ну, ладно, еще раз проверим. Я заглядывал, сейчас так, да нет, видно, вот вроде как. На поршнях даже нагара нет, друзья. То есть, если бы двигатель массово расходовал бы, колпачки маслосъемные, либо кольца, на свечах была бы бахрома, поршни, днища поршней были бы в нагаре все. Так что двигатель в порядке, человеку повезло очень сильно, что ко мне приехал. Так, не знаю, блин, как он не в городе там. Ну, что, 2 сервиса, в 3 получается, а в одном ему компенсаторы поменяли. И как был стук, так и остался, то есть ничего не изменилось. 2 сервиса еще заезжал, тоже ему говорили вкладыши, там, вот это, палец поршневой. Ну, всякое бывает. Замерим. А сейчас второй цилиндр только померю. Нахуй, нахер. Больше не буду мерить остальные.
смысл, потому что не вижу. Двигатель нормальный, идеальный. Ну вот тут почти 12. Ну это ерунда. Это ерунда. Еще не докручено до конца был компрессометр. Ну, короче, друзья, двигатель в порядке. Двигатель лазить не будем вскрывать. Никаких жалоб, потому что по расходу масла не было, только стук. Ну все, сейчас ставим свечи, обратно катушки, катализатор. Надо будет лямбда-зонд открутить, заглянуть, в каком состоянии катализатор. Ну, конечно, я рекомендую удалить. Вообще, в принципе, себе бы я удалил, поставил бы память-гаситель. Вот. Ну, посмотрим, если катализатор в порядке, то и пусть еще ходит. Че, как бы, как говорится, заморачиваться тем, чем не надо. Свечи установил, в принципе, катушки закрутил. Сейчас пришло время крышку ставить. Крышку, щиток на ГРМ. Вот сейчас обратил внимание, тут сломано. Видимо, предыдущие мастера, когда ГРМ меняли, либо гидрики сломали, видать, открутили вот эти по периметру болты, а центральные, видимо, не заметили, то ли что, тянули, видимо, дергали. Не выходило у них, вот сломали вот так вот. Ну, как-то, блин, не знаю, грязь вот эта вот, ну, хоть бы пистолетом продувочным, воздухом дунули бы. Блин, ну, такое. Ну, сейчас крышку эту подклею, конечно. Ай, помою. Ну, понятно, что раз такое отношение, вот и не могли найти такую банальную проблему, как стучащий датчик распредвала, блин. Ладно, сейчас крышку расклею, помою, поставлю, катализатор лямбда-зонд откручу, посмотрю, в каком состоянии, да и все, в общем-то, будем отдавать машину клиенту. Ну так, еще ходовку заодно гляну тогда, что раз пока машина на подъемнике, может где-то тоже что-то не доглядели в тех сервисах, куда он обращался. Ну вот и все, друзья, автомобиль, двигатель, точнее, собран. Ну как собран, особо-то и не разбирал ничего. Ну, в общем-то, готов автомобиль возвращаться к своему хозяину. По подвеске посмотрел, все у него четко, все офигенно. Там какие-то небольшие трещинки есть там на яйцах, но на ромашках, но это там совсем не критично. Катализатор у него в идеальном состоянии, поэтому будем звонить, радовать клиента, что удалось ему отделаться малой кровью. Ну, все как-то так, друзья, такой маленький видосик получился. Сейчас после этой гранты Volkswagen Polo у меня будет, заедет. Ну, там, в принципе, ничего интересного. Поменять моторчик печки надо будет. И резистор печки. Так что, ну, наверное, снимать не буду. Ну и все, друзья, на этом буду заканчивать. Ставим лайкос вот такой вот. Подписываемся на канал, кто еще не подписался. Все, всем пока, друзья.